Девочки, всем большой-большой привет! Добро пожаловать на мой канал. Меня давненько не было, уже почти около недели, наверное. Потому что я сама приболела немножко. И мне нехорошо, и вид у меня тоже не из хороших. Не хотелось в таком виде выходить в эфир, но сейчас я просто была вынуждена, чтобы меня не потеряли. Посмотрите, как я выгляжу. Вот, что у меня творится здесь. Губа опухла. Вот видно со стороны. Все это у меня малярия. Как бы у меня не вышла температура, но у меня дало на лицо. Ну, ничего. Переживу. Ничего страшного не будет. Так что... Вот, кстати, у меня очень много-много-много новостей для вас за эту недельку. Поэтому начнем, пожалуй, с первой. А первая новость то, что сегодня моему маленькому мальчику, котенку моему маленькому исполнилось 3 месяца. Да, солнце мое? Сегодня нам 3 месяца исполнилось. Мы уже большие мальчики. Совсем большие мальчики мы, да? Поздравляю. Спасибо, скажи. Скажи спасибо. Спасибо. Наши умелки в 3 месяца. Держит головку Алишка. Но сейчас уже плохо держит, потому что он уже... Минут 5 так стоит. Давайте помогу. У него уже голова начала болеть. Да, солнце мое? Ты мой сладкий. Все, убираю. У нас еще одна новость. У нас в зале появился диван. И 2 кресла положила рядом. Здесь сделала типа столика, но его я хочу убрать. Что-то мне не нравится. Это между креслами то, что стояло. Вот так просто, мне кажется, будет красивее. И еще у нас появилось вот такое вот чудо 2-месячное. Зовут Арчи. Это мальчик. Его привезли мне с района. Мне стало просто жалко. Это дворняжка, обычная дворняжка. Чистая, вся, как сказать, обработанная. От глистов, от блох, от всего. И вчера я еще плюс искупала шампунем специальным для животных. У меня у Фионы был, там для кошек и собак. Мне просто стало жалко эту собачку. Поэтому я ее забрала. Она живет у нас не дома. Я сейчас только когда холодно ее дома держу, но я ее буду оставлять на улице. Фу, нельзя. Сейчас просто слежу очень-очень хорошо, чтобы она не облизывала ребенка, и он в руки в рот не сувал. Фу! Но они хорошенько играются, очень даже хорошо играются. Игрушка для Мурадика, в общем. Я покажу вам видео, поставлю. Не знаю, может, многие скажут, зачем вам еще и собака нужна. Но мне просто ее стало жалко. Насчет еды, насчет прививок, глистогена и всего этого, девушка, которая привезла собаку, она сама будет делать. В месяц 2 раза будет нам еду привозить. И, значит, глистоген и прививка есть у Арчи. Арчи, кстати, это я так назвала. Через 10 дней. И еще через 10 дней потом уже будет еще одна прививка, и все. Потому что у нас есть дети. Без прививок никак. Все это будет делать девушка. Так что собака чистенькая, хоть и чистенькая, но она будет на улице. Где-то месяц, от силы 2, может быть, я ее подержу дома. Я ее сейчас приучаю ходить во двор, в туалет. Я ее выбрасываю постоянно после еды туда. На минут 10-15, потом обратно. Ну, в общем, дома не разрешаю никаких дела делать, и она этого не делает. Если бы хотя бы 1 раз сделал бы, я бы просто выбросила бы его совсем на улицу. Да? А так, вы скажете, чистенький совсем.
Кстати, с Фионой они еще не подружились, но с детьми он дружит очень даже хорошо. Так что вот так. Еще один у нас член семьи появился. Да? Ты красавчик? Ты красавчик. Ты чистый красавчик. Искупанный красавчик, да. Дай лапу. Дай мне лапу? Нет, не надо меня облизать. Лапу дай. Лапу я сказала. Я сказала лапу, дай вот эту лапу. Дай мне лапу. Дай лапу. Дай лапу. Ну ты же мне давал ее, но... Ой, ну ладно. Это его любимое место. Скоро этого места не будет, потому что я уберу отсюда стол. Еще новость, появилась вот такая вот красотка у нас в доме. Джейранка. Нет, иранская печь, вернее. Вот такая огромная, как камин. Симпатяшка. Вот так вот ее провели тут нам. И у нас дома сейчас тепло. Поставили мы ее в коридор. Я так захотела. Мне кажется, так удобнее. Она в коридоре. И во все комнаты прям вот идет тепло. Если мы поставили ее в зале, мне кажется, в зале было бы это не очень. Поэтому вот самое хорошо здесь. И главное, Муратик ее не трогает, потому что я один раз ему показала, что это горячо. И теперь он ее не трогает. Заказала с Юмико вот такие вот лакомства. Это для собачки. Не знаю, как будет, не будет. Это для кошки. И такие ножнички для собаки и для кошки, чтобы резать их когти. Посмотрим, как получится ли. Не знаю. Ну, надо попробовать. Не особо для собаки, для кошки я могу и щипчиками порезать. А еще у нас в зале появился манеж. Из другой комнаты я его сюда приволокла. И зал сейчас у нас в таком состоянии, потому что здесь сейчас Нидят делает свою работу. У нас низ дивана сломанный был, когда его привезли. Это комплект тех, кто оставался здесь до нас. И он сломанный был, потому что остался на улице. Весь под дождем. Сейчас он его чинит. Что такое? Что случилось с нами? Ты уже 3-месячный большой мальчик. Кричать нельзя. А, ты хочешь танцевать? Танцуй. Мурат. Мурат, танцуй. А, он танцует, как только селфи. Ничего. Сейчас поверну камеру. Потанцуешь. Он только когда сам себя видит, тогда танцует. Ты хотел танцевать? И что? Что там интересного, не знаю. Я вообще красотка высшей марки. Мне нужно сейчас идти в другую комнату разбирать кульки, которые 2 месяца не могу никак разобрать. Что там у нас идет? Тик и Лео? Ладно, ты смотри мультик. Что-то не включился. Вот так. А я пошла заниматься своими делами. Сейчас посмотрим на реакцию нашего Арчи. Как он возьмет, не возьмет. Может, сытый. Арчи? Арчи? Кушать хочешь? Нет? Смотри, что у меня есть. Хочешь? Это специально для тебя. На. Вкусная штучка?
Ну что, нравится? Вроде понравилось. Ну ладно, грызи, грызи. Лай-лай-лай-лай. Лай-лай-лай-лай-лай-лай-лай. Лай-лай-лай. Лай-лай-лай. Лай-лай-лай-лай-лай-лай-лай. Лай-лай-лай-лай-лай. Лай-лай-ла-ла-лай-лай. Лай-лай-лай-лай-лай. Лай-лай-ла-ла-лай-лай. Пока Арчи здесь съел почти всю свою колбаску, я искала Фиону, чтобы дать ей ее колбаску. Но ее пока что нету, поэтому сейчас иду делать свои дела. И если смогу найти котят, покажу вам, как они выросли. Такие красавчики они получились. В коробке уже не сидят. Коробка котят свободна, потому что их там нет, они там не сидят. А вот где они, это вопрос. Где-то здесь были. Здесь сейчас у нас красота такая в комнате. И начинаю опять с своими кульками разбираться. Никак не разберусь. Я уже взорвусь от злости, наверное. Так, вы где? Не знаю где. Я их нашла. И нашла семечки под кроватью. Что они тут делают? Фиг знает. Я же вчера подметала. Котята? Вы живые? Нет? Давайте я на вас посмотрю. Ой. Один проснулся. А второй рыженький. Покажи свою мордашку. Эй. Ой, ты красавчик. Ты какой красавчик, да? Ты какой красавчик. Рыжий, он вообще как статуэтка красивый. Думаю, может, рыжего оставить, а другого отдам. Рыжий мальчик. Может, другого отдать. Но другая тоже красивая. Ну, просто столько животных, куда мне вообще, не знаю. Что ты мяукал? Ты что мяукал и чешешься? Искупать боюсь, и они еще совсем маленькие. Ой, нет, ничего я тебе не делаю. Я тебя просто вытаскиваю, чтобы посмотреть на тебя. Осторожно. Вот так. Ой, ты какой красавчик. Ты какой красавчик. Ой, куколка. Хватит чесаться. Хватит чесаться. Куколка статуэтка маленькая. Глаза горят, я с фонариком снимаю. Косолапый. Косолапый. Давайте фонарик выключу. Как его выключить-то? В общем, нужно паузу нажать, потом фонарик выключить. А мне неохота этого делать. Да? Ладно, все, с вами я могу долго играть. А мне нужно делами заниматься. Вечерние процедуры. Мурадика. Уже надо спать. Ужас, как хотим. Бай-бай, да? Все, закончилась наша пьеса. Хочу вам показать комнату после моего вторжения. Здесь сейчас вот что творится. Нужно сейчас все это убирать. Здесь не до конца еще убрала. Как бы распределила, что куда. Нужно все это стирать. И здесь вот у меня сейчас вот так. Кстати, вот эти сумки, вот начиная от этого и кверху, и вся вот эта одежда я отдаю. Она мне не нужна. Там и взрослая, и детская. В общем, и от рождения отдаю все это. Именно вот тем людям, может, вы помните, там было 7 детей в семье. Вот им отдам. Пусть радуются. А вот эти вот еще нужно разобрать. Там, кстати, огромная коробка от нашей иранской печи. Я не дала ее выбросить. И собрала туда одежду. Все, будем искать коробки. И все остальные сумки туда положу в коробки. И аккуратненько
все вниз. Потому что мне реально все надоело уже с этими сумками. Я здесь, кстати, в окне с Алишкой на руках. Вот так вот. Так что, думаю, в ближайшее время у меня комната хоть немножко преобразится. Здесь нашла такие вещички. 3 свечки. Я уже давно их держу. Это свечки на мое 34-летие. Мои свечки. Оставила 4-3. Ну, пусть лежит. Как раз вот Мурадику через полгода будет 3 года. Вот ему и свечка как раз уже готова. Ничего страшного не будет. Уже год лежит и еще пролежит. Свечки, они не портятся. Я такие вещи всегда держу. Поэтому, если кто мне говорит, одежда, зачем тебе она, сколько она будет еще держаться? Ну и что? Вот сейчас я Мурадику, вот снизу здесь есть синяя, вот замок висит. Это куртка. Это Мурадику куртка, она сейчас ему нормально. Чуть-чуть такая свободненькая, но можно сейчас одевать как раз с теплым свитером и все. Эта куртка у меня лежит, ну, не соврать, ну почти 2 года, год с лишним. Нормально, вот сейчас Мурат будет все это носить. И как раз у Алишки тоже есть там кое-что на зиму поносить. Девочки, я себя не часто сегодня показываю, я ужас просто. И губа, и нос. Ну, это все пройдет, ничего страшного, да. Не всегда же мы красивые, тем более я человек, который я на камеру не крашусь, ничего. Значит, что я хотела сказать. У Алишки сегодня должна была быть прививка, но хорошие девочки мне подсказали, что прививку сразу после болезни делать нельзя, нужно, чтобы прошло время. И вот как раз я так и сделала. Я поговорила с педиатром, она говорит, что пусть еще неделя пройдет, а потом уже придете. И вот как раз где-то через недельку мы вот пойдем сделаем Алишке прививочку, да? Все, глаз, видите, у него слезится. Этот глаз уже пару дней у него слезится. Я сказала сегодня врачу, врач мне звонила, кстати, что что вы не пришли, все нормально с ребенком. Я сказала, что да, все нормально, но все равно нужно передержать паузу после болезни. И про глаз сказала, что он просто слезится у него. Она говорит, приди, если будет окулист здесь, тогда, говорит, мы посмотрим. Если не будет, скорее всего, она сама там что-то посмотрит, пропишет. Я не знаю, но этот глазик у него прям вот слезится уже, как будто платит. Слезится он прям уже сколько времени. Вот у нас слезики. Слезинка там, слезинка капает, да? Что у нас там капает? Так внимательно смотрит. У нас там слезинка капает. Прямо как будто бы плачем такие, да? Не видно, по-моему, а у меня здесь видно. Кто там? Это ты там? Такой внимательный мальчик. Да? Соньте моя. Ой, слезинка у нас уже совсем покапала. Куда? Куда покапала? Давай глазик утру. Вот такие вот мы красавчики совсем. Ух. А Мурат здесь нашел телефон второй, Ниджата второй телефон. И как-то нашел там YouTube. Хотя YouTube там был, по-моему, спрятан, что ли, все программы. И он нашел. В общем, молодец. Твой отец на полу спал, и то не упал. Раньше мы так говорили в детстве. В общем, ладно, давайте спать. Дзетти. Спать идем. Еще телефон, он у меня сейчас не часто смотрит. Я ему купила тетрадку, карандаши и точилку, чтобы всегда он мог пользоваться как бы. На, смотри, хорошо, смотри. Чтобы он мог всегда пользоваться карандашами. И вот у него уже почти все карандаши, они испортились, как бы закончились. И тетради он все исписал, и рабочие тетради у меня еще были некоторые, он их тоже исписал. И альбомы у меня были, он их изрисовал, да. И, кстати, у меня видео тоже есть. Чем говорить? Давайте я вам сейчас просто видео поставлю, и вы это видео посмотрите.
Я с одной комнаты в другую комнату прохожу. В общем, нужно уже готовиться ко сну. У меня уже и рука здесь отекает. Да? Уже отекает у нас рука. Ой, уже не могу держать. Машалла, не сглазить. Поэтому мы сейчас будем спать. А на одной руке мы уже, кстати, держимся. Уже и головку мы держим, да? Мы уже такие холосые совсем стали, босие. Да. Чего ты так смотришь внимательно, ну? Ну, чего ты так внимательно смотришь? Вот просто 24 часа в сутки смотреть на него и не глаза не убирать. Значит, ладно, вам мы скажем тогда уже пока-пока. Их буду готовить ко сну. У меня дел выше крыши, дела у меня никогда не заканчиваются. Сейчас одежда там стирается. Так что мы будем сейчас спать. Скажем всем пока-пока. Где Мурадик? Мурадик пусть тоже скажет пока. Мурадик, ты где? Он здесь кушает наушники. И где ты нашел карандаш? И рисуем опять, да? И бумажку тоже нашел. Рисуй на наушниках тоже. Не надо мне наушники ломать. Все, ладно. Пока-пока сказал Мурадик. Сказал, весь в шоколаде. И нагрудник тоже в шоколаде. И Алиска тоже сказала пока-пока. И всем семейством мы вам говорим пока-пока. Ну, не совсем всем. Ниджата нету. А мы вам говорим пока-пока.